السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. माँ बाप बाज़ दफ़ा तो बच्चों को किसी काम के करने Бисмиллахир-рахманир-рахим. सख्ती से सरजनिश करते हैं, Азур говорит, सख्ती करते हैं. некоторые родители, когда они наказывают своих детей, बाज़ लोग наказывают их очень сильно. इतनी ज़्यादा सरफ़े नज़र करते हैं А некоторые родители совсем не обращают внимания на ошибки своих детей. И в результате их дети не различают между злом и добром. और ये दोनों बातें बच्चों की तरबियत पर बुरा असर डालती हैं. ज़्यादा सख्ती बात बात पर И то, и другое поведение родителей очень плохо влияет на воспитание детей. बागी बना देता है. Поступать очень строго, без какой-либо причины, एक उम्र के बाद и запрещать любую вещь без какого-либо довода ведет детей к ослушанию. बच्चे की हर मामले में И потом дети не подчиняются даже в дозволенных вещах. बच्चों की तरबियत पर बुरा असर डालती है. ख़ास तौर पर Особенно такие дети, которые находятся в возрасте перехода из отрочества в юность. उनको ये रवैये जो हैं वालिदैन के ख़राब करते हैं, ख़ास तौर पर बापों के. बस Неправильное поведение родителей делает их испорченными. बच्चों को समझाने के लिए दलील से बात करनी चाहिए. और ख़ास तौर पर В этом возрасте детей следует воспитывать, कि объясняя и приводя доводы. महदूद माहौल का ये असर नहीं है. Особенно это актуально в настоящее время, когда на них оказывает влияние не только своя страна, पूरी दुनिया но и весь мир. ऐसे हालात में И в данной ситуации родители должны знать, तबीयत में где им следует поступать мягко, а где надо проявить строгость, नरमी करनी है, कहाँ सख्ती करनी है. и как им надо объяснять детям. ये बापों की जिम्मेदारी है, सिर्फ माओं पर न छोड़ें. В वоспитании детей должны принимать участие и отцы. मसीह अलैहिस्सलाम Они не должны все воспитание оставлять на матерей. फरमाया करते थे. इसका एक वाकया हज़रत मुस्लिम मऊद Обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказал об одном событии, которое покажет нам, как обетованный Мессия мир ему воспитывал своих детей. Обетованный реформатор сказал:
Надо помнить, что Всевышний Аллах создал животных разными и для разных целей. Кого-то Он создал для того, чтобы они радовали красотой, кого-то, чтобы они радовали красивым голосом, а кого-то для того, чтобы их мясо использовалось в пищу. Мясо некоторых животных помогает человеку выздороветь. Но не надо убивать каждое животное, которое можно употреблять в пищу. Вполне возможно, что мясо какого-то животного не вредно для человека, но оно питается теми насекомыми, которые губят ваш урожай. Поэтому страны приняли такие законы, согласно которым нельзя убивать некоторые виды птиц, хотя их мясо дозволено употреблять в пищу. И в Пакистане тоже приняли такой закон, потому что эти птицы питаются такими насекомыми, которые уничтожают урожай. Всегда надо учитывать, что принесет большую пользу. Всегда надо отдавать предпочтение тому, что принесет пользу большему количеству людей. Потому что если бы кто-то охотился на этих птиц, то другие люди были лишены возможности получать пользу от этих птиц. Я с детства был научен этому. Однажды в детстве я охотился на попугая и потом принес его домой. Обетованный Мессия мир ему сказал: «Махмуд, мясо попугая дозволено употреблять в пищу, но Всевышний Аллах не создал каждую птицу для того, чтобы употреблять ее в пищу. Некоторые животные созданы для того, чтобы доставлять удовольствие нашим глазам, а некоторые созданы для того, чтобы их пением наслаждались наши уши. Всевышний Аллах создал благо для каждого чувства человека, и не надо лишать этих благ все другие органы чувств, кроме языка». Хазур поясняет, то есть не надо убивать всех животных для того, чтобы доставить наслаждение языку. Надо смотреть более широко на то, какую пользу приносят животные. Обетованный Мессия мир ему сказал: «Посмотрите, какая красивая птица-попугай, и как приятно бывает глазам любоваться попугаем, сидящим на дереве». Таким прекрасным был метод воспитания у обетованного Мессии мир ему, и этот метод оказывает влияние прямо на сердце. Этот метод дает разъяснение повелениям Всевышнего Аллаха: «Кушайте из того, что на земле, дозволенное и благое». Всевышний Аллах разрешил употреблять в пищу дозволенное и благое мясо дозволенных птиц. Но иногда, в зависимости от ситуации, определение благого меняется. Например, те птицы, которые приносят людям пользу, и их мясо дозволено употреблять в пищу, но при определенных обстоятельствах оно становится неблагим, потому что если бы они остались живы, они принесли бы большую пользу, чем их мясо. Сейчас я приведу вам еще некоторые события, о которых рассказал обетованный реформатор. Да будет доволен им Аллах. Обетованный Мессия мир ему был ниспослан для удаления нововведений.
и для того, чтобы показать миру красоту исламского учения. Но если он был ниспослан для удаления нововведений, то как он мог не запретить распространять нововведения, относящиеся к его сущности? Обетованный Мессия мир ему разрешал его фотографировать. Но однажды ему показали открытку, на которой была его фотография, и он запретил продавать эти открытки. И дал наставление общения, что никто не должен покупать такие открытки. И в результате никто больше так не поступал. Но сегодня я видел, что некоторые люди отправляют друг другу по телефону посредством WhatsApp эту старую открытку. Возможно, что она оказалась у них от их прадедов или из какого-то книжного магазина. Но делать это неправильно, и это надо прекратить. Обетованный Мессия мир ему разрешил себя фотографировать только с той целью, чтобы его могли увидеть европейцы, которые распознают человека по лицу, а также те люди, которые жили далеко, чтобы, увидев его фотографию, они искали истину и стремились обрести истину. Но когда ему была показана открытка, он почувствовал, что люди будут использовать его фотографию для бизнеса. И таким образом будет положено начало нововведению, и поэтому он строго запретил это делать. В некоторых книгах написано, что он приказал уничтожить эти открытки. Те люди, которые занимаются бизнесом на фотографиях и очень дорого продают его фотографии, тоже должны обратить на это серьезное внимание. Некоторые люди начали делать его фотографии цветными. Это тоже неправильно, и это требует осторожности. И также надо быть осторожными и с фотографиями халифов времени. Однажды, во времена обетованного реформатора, да будьте доволен им Аллах, на одном совете речь зашла о кинематографе. И обетованный реформатор сказал: кинематограф сам по себе неплохой и нехороший. Вы уже слышали, что когда времена обетованного Мессии мир ему в Кадьяне впервые появился фонограф, то он специально для него написал одно стихотворение и сказал одному человеку прочитать его и записать на фонографе. И потом он приглашал индуистов, и они слушали это стихотворение, записанное на фонографе. Первые строчки этого стихотворения следующие. «Этот глаз раздается из фонографа. Ищите Бога всем сердцем, а не посредством самовосхваления». Одним словом, кинематограф сам по себе неплохой. Люди спрашивают, является ли грехом посещение сеансов кинематографа. Кинематограф в своей сущности неплохой, но в настоящее время его используют таким образом, что это наносит вред нравственности. Если показывают какой-то научный фильм или фильмы, призывающие к Богу, то нет ничего плохого в том, чтобы смотреть их. Но если в призыве к Богу присутствует какая-то зрелищность, то, по-моему, это неправильно. Я хочу разъяснить для тех людей, которые говорят, что в программах MTA тоже иногда надо использовать музыку, и в этом нет ничего плохого. Или на радио «Голос Ислама», которое появилось недавно, тоже надо использовать музыку. Я хочу напомнить им,
что обетованный Мессия мир ему был ниспослан для удаления нововведений и такого рода вещей. Нам надо мыслить соответственно той цели, ради которой был ниспослан обетованный Мессия мир ему. Использование новых изобретений не запрещается и не является нововведением. Но неправильное их использование является нововведением. Некоторые люди высказывают свое мнение, что в проповеднических и воспитательных программах должен присутствовать драматизм, и тогда это будет оказывать на людей большее влияние. Но эти люди должны помнить, что если сегодня они допустят одну ошибку, то со временем сотни нововведений сами по себе проникнут в их программы. У мусульман не Ахмади разрешено читать Коран с музыкой, но мусульман Ахмади должен бороться с этим нововведением, чтобы мы не совершали такого рода вещи. Один мусульманин не Ахмади в своей газете опубликовал шутку об одном мулле. Эта шутка доказывает невежество этого муллы. Но вместе с этим мы узнаем и их мысли. Он написал: в одном месте арабская певица пела песню на арабском языке, которая сопровождалась музыкой. Этот мулла подошел к тому месту, и, слушая эту песню, он стал раскачиваться, и после каждой строчки песни он произносил «Субхан Аллах», «Маша Аллах» и «Аллах Акбар». Кто-то спросил у него: «Молви Сахиб, почему вы так сильно раскачиваетесь?» Он ответил: «Разве ты не слышишь, каким красивым голосом она читает Коран?» Она пела песню на арабском языке, а он подумал, что она читает Коран. Одним словом, когда распространяется нововведение, то мысли тоже меняются. Далее обетованный Мессия мир ему рассказал о врачах. В Индии, когда врачи лечат кого-то, они не считают обязательным советоваться с другими врачами. 99% врачей считают оскорблением для себя советоваться с другими врачами. Например, у меня есть личный врач, доктор Хашматулла Сахиб. Он очень опытный врач-хирург. Он самый лучший хирург из тех, кого я видел. Но это не означает, что он не нуждается в том, чтобы советоваться с другими врачами. У обетованного Мессии мир ему было правило. Когда он болел, он принимал лекарства, назначаемые разными врачами. И в 1918 году, когда я заболел, я поступил так же. Я позвал лекарей и врачей, и я принимал те лекарства, которые мне назначили врачи и лекари. Потому что Аллах знает, какое лекарство помогает. И если какой-то врач считает себя Богом, то мы его считаем рабом Аллаха. Хазур поясняет, сегодня некоторые врачи тоже обижаются, если кто-то принимает лекарства, назначенные другими врачами. Это неправильно. Иногда некоторые лекари дают такие товары, которые лечат лучше, чем лекарства, назначенные врачами, однако они не получили специального медицинского образования.
Далее обетованный реформатор сказал: у Саеда Ахмад Нура из Кабула была рана на носу, и он долго лечил эту рану и даже ездил для лечения в госпиталь Мю в Лахоре. Это был лучший госпиталь. Ему сделали рентген, и его лечили, но несмотря на это, его рана увеличивалась. И в конце концов он поехал в Пешавар к одному парикмахеру и лечился у него. Он принимал лекарства, которые он ему дал, и в течение 3 дней его рана зажила. Есть такие ремесла, что если бы владеющие ими люди передали последующим поколениям, то в мире появились бы новые профессии, основанные на этих знаниях. Например, некоторые люди очень хорошо знают, как лечить переломы костей. Об этом особенно хорошо знают парикмахеры и борцы. И они знают способы лечения давних болей и переломов костей. Хазур поясняет, однако есть некоторые лекари, которые не лечат переломы, а делают только хуже. Обетованный реформатор продолжает. Надо учиться этим знаниям и распространять их. Но эти люди в прежние времена очень скупо делились своими знаниями. И они ни с кем не делились секретами своего мастерства, и это мастерство исчезало из мира. Но жители Европы так не поступают. Они делятся своим мастерством с другими людьми, и благодаря этому зарабатывают больше, потому что они получают патенты. Обетованный Мессия мир ему рассказывал. Жил один парикмахер, который знал рецепт мази, которая заживляла самые страшные раны. И к нему приезжали лечиться люди издалека. Его сын постоянно просил его научить его рецепту этой мази, но он говорил: в мире не должно быть 2 людей, которые знают рецепт этой мази. Поэтому достаточно того, что я знаю его. Но в конце концов он состарился и очень сильно заболел. Сын еще раз спросил у него о рецепте. Он сказал: никто не знает времени своей смерти, поэтому сообщите мне рецепт этой мази. Отец ответил: ты думаешь, что я умру? Хорошо, и расскажу. Но потом он подумал: а может быть, я выздоровлю. И он отказался сообщить сыну рецепт этой мази. Спустя несколько часов он умер. И в результате его сын не смог получить рецепт своего отца. И знание отца из-за его упорства не стало полезным для его сына. Скупость не становится причиной развития, а становится причиной унижения и презрения. Хазур поясняет, поэтому в такого рода вещах не надо проявлять скупость, и всегда надо делиться своим мастерством. Обетованный реформатор продолжает. Скупость иногда становится причиной гибели семьи. Так что научить других своему ремеслу не вредно, а напротив полезно. И посредством этого знания развивается. И я желаю, чтобы эти почти забытые ремесла развивались. Иногда некоторые врачи из-за своего высокомерия становятся причиной затруднения для других людей. Невежество губит знания, и таким образом они теряют те знания, от которых они получили пользу. Это существует и в развитых, и в неразвитых странах. И мусульмане Ахмади должны обращать на это особое внимание и должны удалить невежество. Каждый человек обладает разной натурой.
Некоторые люди очень искренние, и они повинуются с открытым сердцем. А некоторые люди хотят быстро получить результат. И они действуют очень поспешно и сразу начинают возражать в каждом деле. В этой связи обетованный реформатор рассказал об одном событии. Во время обетованного Мессии мир ему жили люди, имеющие разную натуру. 4 апреля 1905 года было очень сильное землетрясение, и обетованный Мессия мир ему получил откровение, что будут еще землетрясения. Оказывая послушание Аллаху и почтение Его повелению, он переселился жить в сад. Некоторые невежественные люди сказали, что он переселился в сад из-за страха перед чумой. В это время была также эпидемия, но очень удивительно, что я слышал такие слова из уст мусульман Ахмади. Однако обетованный Мессия мир ему никогда не покидал свой дом из-за страха перед чумой, так как в это время постоянно происходили землетрясения, поэтому он подумал, что будет лучше некоторое время пожить в саду, и он призвал к этому и других. И он сделал это поспешно. Было установлено несколько палаток, и некоторые люди построили себе хижины. И обетованный Мессия мир ему сделал так, чтобы его последователи жили в его саду. Те люди, которые без размышления сразу выдвигают возражения, должны проявлять осторожность. Обетованный реформатор рассказывал о том, как он видел обетованного Мессию мир ему во время его проповеди откровения. Всевышний Аллах сообщил обетованному Мессии мир ему, что он произнесет проповедь на арабском языке, хотя до этого он ни разу не выступал на арабском языке. Я в это время был еще маленьким и не понимал арабского языка. Но я помню, насколько красивым было лицо обетованного Мессии мир ему во время его проповеди, и как от его лица исходил свет. Я прослушал эту проповедь на арабском языке от начала до конца, хотя я ничего не понял. Обетованный реформатор рассказал также об одном событии, свидетельствующем о важности мечети Мубарак. После того, как люди прочитали брошюру, которая была опубликована вместе с книгой «Хутба Ильхамия», «Хутба Откровения», они спрашивали обетованного реформатора, о какой мечети Мубарак в ней идет речь. В ответ на это он попросил дать ему брошюру, прочитал ее им и объяснил им, что в этой брошюре речь идет о той мечети, которую построил обетованный Мессия мир ему. И в дополнение он привел одно повествование. Однажды заболела мать верующих, ее болезнь продолжалась 40 дней. Обетованный Мессия мир ему сказал: «Я получил откровение относительно этой мечети. Благословен тот, кто дает благословение, и тот, кого он благословляет. И благословено каждое деяние, совершаемое в этой мечети». Он сказал: «Давайте пойдем туда и дадим ей лекарство в этой мечети». И они пошли в эту мечеть, и он дал ей лекарство в этой мечети. И спустя 2 часа мать верующих выздоровела. Затем обетованный реформатор рассказал об одном наставлении, которое обетованный Мессия мир ему дал врачам. Обетованный реформатор сказал:
на больных очень быстро оказывает влияние истинность и правдивость. Однажды один врач спросил у обетованного Мессии мир ему, как я могу служить религии? Он сказал, ты должен проповедовать больным. Это очень хорошее время для проповедования, потому что их сердце становится мягким. Одним словом, врачи должны поступать согласно этому наставлению. И вместе с зарабатыванием денег они могут призывать к Аллаху. Сейчас в западных странах поднялся шум в связи с тем, что женщины укрывают себя хиджабом. И они обвиняют ислам в нарушении прав женщин и в терроризме. Всевышний Аллах в Священном Коране объясняет различные аспекты того, почему нужно укрывать себя хиджабом, при каких обстоятельствах это следует делать, давая толкование слов Священного Корана, кроме того, что видно из нее. Обетованный реформатор приводит одно высказывание обетованного Мессии мир ему. Здесь речь идет о том, что невозможно укрыть, например, в фигуре человека и его росте. И хотя это относится к женской красоте, Всевышний Аллах не повелел скрывать их. И если по причине болезни какую-то часть тела придется показать врачу, то это тоже можно сделать. Обетованный Мессия мир ему сказал, если врач запрещает какой-то женщине укрывать лицо и говорит, что если она будет укрывать лицо, то ее болезнь усугубится, то эта женщина может выходить на улицу, не укрывая лицо. Если во время схваток у женщины нет повитухи, или врач дает рекомендацию, что беременная женщина нуждается в наблюдении опытного акушера, потому что в ином случае возникнет угроза ее жизни, то если эта женщина откажется от этого и умрет во время родов, то она в глазах Аллаха будет считаться такой же грешной, как и самоубийца. Кроме этого, как я уже сказал, жены земледельцев должны помогать своим мужьям в их работе, потому что если они не будут помогать им, то им будет трудно сводить концы с концами. Все это относится к словам аята, кроме того, что видно из нее, потому что при работе на земле невозможно укрывать себя хиджабом. Одним словом, ислам предоставляет свободу и накладывает некоторые ограничения. В некоторых ситуациях ислам разрешает не полностью укрывать себя хиджабом, но не поступать согласно повелениям ислама не разрешено. Ислам не разрешает проявлять бесстыдство якобы во имя свободы. Затем обетованный реформатор рассказал о том, насколько хорошо обетованный Мессия мир ему знал религию.
Он сказал, решение исламских вопросов основывается на хорошем знании религии. В вопросах ислама есть такие тонкие вещи, не понимая которые, человек может попасть в заблуждение. Однажды обетованный Мессия мир ему, находясь в окружении людей, сказал, если человек поступает по справедливости, то если он хочет, он может жениться 100 раз. Это было опубликовано в газетах общины. И люди начали говорить, по мнению обетованного Мессии мир ему, не существует ограничения иметь не более 4 жен. Хазур комментирует, наверное, мужчины, прочитав это, очень обрадовались. И они подумали, что они могут жениться столько раз, сколько они хотят. Обетованный реформатор продолжает. Ныне покойный Хазрат Мир Насир Наваб Сахиб узнал об этом мнении людей и сообщил об этом обетованному Мессии мир ему. Он спросил у него, «Хазур, что вы имели в виду, сказав это?» Обетованный Мессия мир ему сказал, «Я имел в виду следующее. Если первая жена умерла, или ей по какой-то причине дан развод, то человек может жениться на другой женщине. И таким образом он может жениться 100 раз». Этим он опроверг верование тех религий, которые запрещают жениться на второй жене, даже если первая жена умрет или ей будет дан развод. И они запрещают мужчине всю оставшуюся жизнь жениться на другой женщине. Хазур поясняет, некоторые люди начинают выдвигать возражения, не понимая контекста высказывания. Обетованный реформатор продолжает. Если бы обетованный Мессия мир ему не дал этого разъяснения, то вполне возможно, некоторые люди сделали бы вывод, что согласно мнению обетованного Мессии мир ему, человеку можно жениться столько раз, сколько ему хочется, при условии, что он будет поступать по справедливости. Хазур говорит, сегодня мужчина женится на второй женщине и не поступает по справедливости. Обетованный Мессия мир ему продолжает. Я вспомнил, что первый халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, тоже придерживался мнения, что в исламе нет ограничений жениться не более, чем на 4 женщинах. В то время община была маленькая, и часто, когда люди собирались в кадияне, они активно обсуждали самые разные вопросы. И одним из этих вопросов был вопрос о том, есть ли в исламе ограничение жениться не более, чем на 4 женщинах. Будущий первый халиф сказал, исламским шариатом не доказывается, что надо иметь не более 4 жен. И в подтверждение своих слов он привел одно повествование из книги Абу Дауда, в которой написано, что у Хазрата имам Хасана было 18 или 19 никахов, бракосочетаний. Кто-то ему сказал, у обетованного Мессии мир ему другое мнение на этот счет. Хазрат, будущий первый халиф, подумал, вполне возможно, что обетованный Мессия мир ему не видел этого хадиса, и поэтому он сказал одному человеку, отнеси эту книгу обетованному Мессии мир ему и покажи ему это повествование. И когда этот человек направлялся к обетованному Мессии мир ему, он встретился со мной. Я видел, что этот человек идет очень радостный, держа книгу под мышкой. Я спросил его, куда вы направляетесь? Он сказал, Молви Сахиб послал меня показать это повествование обетованному Мессии мир ему. Видя его большой интерес к этому вопросу, я остановился там и стал ждать его возвращения. И спустя некоторое время я увидел, что он возвращается, опустив голову. Я спросил у него, что случилось. Он сказал, обетованный Мессия мир ему ответил, скажи Молви Сахибу, где написано, что имам Хасан имел всех этих 19 жен в одно время. Этим вопросом эта тема была закрыта. И всем стало понятно, что одновременно нельзя иметь больше 4 жен, и при этом существует обязательное условие соблюдать справедливость по отношению ко всем женам. Далее обетованный реформатор рассказал о том, как надо отвечать на призыв имама времени и о том,
что когда призывает имам времени, призыв других людей не имеет никакого значения. Когда вас призывает посланник Аллаха, то сразу отвечайте и сразу действуйте согласно его повелению. В этом и состоит секрет вашего развития. Если даже человек совершает обязательный намаз, он должен оставить намаз и ответить на призыв посланника Аллаха. И по милости Всевышнего Аллаха, у нас в нашей общине тоже есть такие примеры. Первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, однажды так и поступил. Однажды, когда его позвал обетованный Мессия мир ему, он совершал намаз. Но как только он услышал призыв обетованного Мессии мир ему, он прекратил совершать намаз и сразу пришел к нему. И также поступали Мир Махди Хусейн Сахиб и Мия Абдулла Санури Сахиб. Два события с этим связаны и произошли в разное время. Некоторые люди, видевшие это, выдвигали возражения. И обетованный Мессия мир ему, отвечая им, прочитал следующий аят. «Не делайте обращение к посланнику среди вас, подобному обращению вашему друг к другу. Воистину Аллах знает тех из вас, которые пробираются, укрываясь. Так пусть же остерегаются те, которые противятся повелению Его, чтобы не постигло их испытание или не постигло их наказание мучительное». В другом месте Священного Корана также изрекается: «О вы те, которые уверовали, отвечайте Аллаху и посланнику Его, когда Он призывает вас, чтобы Он оживил вас». Одним словом, отвечать на призыв посланника является обязательным. Это даже считается одним из больших признаков веры. Одним словом, то, что сделали эти почтенные люди, они сделали правильно. Главная цель не сам намаз, а главной целью является дойти до Всевышнего Аллаха и подчиняться Его повелениям. Такие же примеры встречаются и в жизни сподвижников святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Затем обетованный реформатор сказал: верующий не ждет, чтобы ему говорили настойчиво, ему достаточно намека. Он понимает намек и действует настолько эмоционально, что люди, видя его состояние, думают, что он сошел с ума. Поэтому всех совершенных верующих называли сумасшедшими. Пусть Аллах простит моего учителя по имени Молви Яр Мухаммад Сахиб. Он был сподвижником обетованного Мессии мир ему, и у него были проблемы с психикой. Он считал себя страстно влюбленным в обетованного Мессию мир ему и думал, что он сильно любим обетованным Мессией мир ему. И он думал, что обетованный Мессия мир ему назвал его своим обетованным сыном и обетованным реформатором. У обетованного Мессии мир ему была привычка в то время, когда он говорил эмоционально, он поднимал руки и ударял себя по бедрам. И тем, кто сидел перед ними, казалось, что он подзывал их к себе. Однажды, когда он говорил о чем-то, он поднял руки и ударил себя по бедрам. И Мухаммаду Яр Сахибу, который сидел далеко от него, показалось, что он подозвал его к себе, и он, перепрыгивая через людей, устремился к нему и сел возле него. Это было проявлением его безумия. Но иногда такое безумие бывает хорошим проявлением, потому что оно проявляется по причине любви, а не ненависти. Самозабвенно любящий человек считает каждый намек своего возлюбленного относящимся к нему, хотя его возлюбленный намекал не ему, а кому-то другому.
और ये इशारा मेरी तरफ था कि तुम आगे आ जाओ, चुनांचे कूद के मैं आगे आ गया। ये दीवानगी थी, मगर बाज़ रंग की दीवानगी भी अच्छी होती है। आखिर उनकी ये दीवानगी बुक्स की तरफ नहीं गई, बल्कि मोहब्बत की तरफ गई। Почему члены общины, которые претендуют на любовь к Аллаху, не могут понять намека Аллаха, который относится к ним? Разве самозабвенно любящие обетованного Мессии мир ему члены общины не могут быть похожими на Маулви Яр Мухаммад Сахиба? Обетованный Мессия мир ему ударил себя по бедрам, и он подумал, что обетованный Мессия мир ему позвал его к себе. В то время как среди нас есть те, кто не обращает внимания на ясные повеления обетованного Мессии мир ему. Одним словом, надо размышлять над этим, и надо проанализировать себя, до какой степени мы понимаем указания и повеления Всевышнего Аллаха. Совершайте каждое деяние ради снискания довольства Всевышнего Аллаха, а не людей. मौलवी फरमाते हैं मुस्लिम और करनी चाहिए अल्लाह ताला के हुक्म चलते हुए लोगों को खुश करने के लिए नहीं काम करना चाहिए कोई। और फरमाते हैं कि मौलवी गुलाम अली साहब एक कट्टर वहाबी हुआ करते थे। वहाबियों का ये फतवा था कि हिंदुस्तान में जुमा की नमाज हो सकती है, लेकिन हनफियों के नज़दीक हिंदुस्तान में जुमा की नमाज जायज़ नहीं थी। उस ज़माने में अजीब अजीब उनके मसले थे। Маулви Гулам Али Сахиб был сильно верующим общины ваххабитов. У ваххабитов есть фетва о том, что джума намаз может совершаться в Индии. Но согласно фетве ханафитов, это невозможно, потому что они говорят, джума намаз дозволен только тогда, когда у мусульман есть свой правитель. Судья тоже должен быть мусульманином, и джума намаз может проводиться только в городе. А у мусульман в Индии сейчас нет своего правителя, нет своего судьи, и поэтому они считают, что совершать джума намаз это неправильно. Но с другой стороны, они читают в священном Коране, когда вы призываетесь к пятничной молитве, вы должны оставить свои дела и прийти на джума намаз. Поэтому их сердца никогда не были удовлетворены этой фетвой. Большинство людей сердцем желало совершать джума намаз, но они боялись, что если они будут совершать пятничную молитву, то свои же богословы примут против них фетву. И они нашли выход из этого положения. Сначала они начали совершать в деревне джума намаз, а после него совершали намаз зухур. И они думали, что если фетва ваххабитов относительно джума намаза правильная, то они будут спасены. А если правильная фетва наших богословов, то в этом случае мы тоже спасены. И они назвали эту молитву зухур в пятничный день ихтияти, осторожность. И они думали, что если Бог не примет наш джума намаз, то мы представим перед Ним свой намаз зухур, а если Он не примет наш намаз зухур, то мы представим перед Ним наш джума намаз. И если кто-то не совершал в этот день намаз зухур, то они понимали, что он ваххабит. Хазрат обетованный Мессия мир ему рассказывал: однажды я ездил в Гурдаспур вместе с Гуламом Али Сахибом. В пути наступило время джума намаза. Мы оба пошли в одну мечеть для совершения джума намаза. Большинство верований обетованного Мессии мир ему совпадали с ваххабитскими верованиями, потому что ваххабиты считают обязательным поступать согласно хадисам. И у них есть вероубеждение, что для обретения спасения человек обязательно должен поступать согласно сунне святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Одним словом, обетованный Мессия и Маулви Гулам Али совершили джума намаз, и после него Маулви Гулам Али Сахиб совершил 4 раката намаза зухр. Обетованный Мессия мир ему спросил: для чего вы совершили 4 раката намаза после джума намаза? Он ответил: это является намазом ихтияти, осторожность. Обетованный Мессия мир ему сказал: вы же являетесь ваххабитом, а ваша вера против этого. Что в таком случае означает ваш намаз ихтияти? Он сказал:
этот намаз ихтияти не ради Аллаха, а для того, чтобы я был спасен от противодействий со стороны людей. Я совершил его из-за боязни перед людьми. Хазур поясняет, бывают такие люди, которые поступают так, как поступал Молви Гулам Али Сахиб. Он был рад, что он совершил пятничную молитву. А для того, чтобы обрадовать людей, он после джума намаза совершил 4 раката намаза Зухр. Однажды в обществе обетованного Мессии мир ему кто-то сказал: «Хазур, большинство членов нашей общины бреет бороду». Обетованный Мессия мир ему сказал: «Самое главное — это любовь к Аллаху. И когда эта любовь к Аллаху возникнет в сердцах людей, эти люди сами будут стараться подражать мне». Пусть Аллах даст нам возможность понять эти наставления обетованного Мессии мир ему, и в наших сердцах возникнет истинная любовь к Аллаху, и каждое наше деяние будет соответствовать повелениям Всевышнего Аллаха. После джума намаза я проведу заупокойную молитву Джаназа Гаиб. Это будет заупокойная молитва уважаемого Абдунура Джаби из Сирии. Он родился в 1989 году. 31 декабря 2013 года его арестовали. Причиной его ареста было то, что какой-то мятежник, взяв у него телефон, позвонил своим людям. Это было в дни начала смуты в Сирии. И в то время, если кто-то просил телефон, чтобы позвонить, это не считалось чем-то преступным. Одним словом, этот мятежник во время своего разговора говорил о деньгах. И этот разговор был записан. Потом государственные органы провели разбирательство, и было доказано, что этот звонок был сделан с телефона Абдунура Джаби Сахиба, и он был обвинен в том, что он связан с мятежниками. По этой причине его арестовали и потом убили. Из медицинского заключения следует, что покойный умер от сильного удара в голову. Полицейские очень сильно пытали его. В Сирии жестоко поступают как мятежники, так и государственные органы. Его семье сообщили о его смерти 22 февраля 2014 года. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Он был внуком Салима Аль-Джаби Сахиба. Салим Аль-Джаби Сахиб – очень давний мусульман Ахмади. Он ездил в Раббу в период обетованного реформатора. Он очень хорошо знает язык урду. Все знали покойного как очень жизнерадостного человека, высоконравственного человека, имеющего чистую натуру, мягкого и очень общительного. В его натуре не было жестокости, он был здоровым человеком и имел крепкое телосложение. Его сестра Хибатур Рахман Сахиба написала: «До рождения моего брата моя мама видела во сне, что у нее родился сын. И было сказано: ты родила свет». И позже 4-й халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, назвал его Абдун-Нур. Мой брат был очень послушным человеком и способным. Все хвалили его способности. Когда он позвонил мне в последний раз, он сказал: «Если я истинный мусульманин Ахмади, то мне надо научиться проявлять снисходительность к другим людям. Пусть Аллах возвысит его степени в раю, и пусть Аллах одарит терпением его мать, сестру, брата, дедушку. Нам надо молиться за Сирию». Мятежники восстали в ответ на жестокости государства, а сейчас они сами совершают жестокости, и государство тоже совершает жестокости. И есть еще 3-я группа ИГИЛ, которая творит бесподобные жестокости якобы во имя ислама. Те люди, которые живут в Сирии, не защищены от жестокости государства, мятежников и ИГИЛа, которые претендуют на то, что они действуют от имени Аллаха. Народ страдает от всех этих 3 групп. Мусульмане Ахмади и другие люди с чистой натурой не входят ни в одну из этих 3 групп. Пусть Аллах окажет свою милость жителям Сирии, и пусть Аллах как можно быстрее спасет жителей Сирии от этих жестоких людей.
ग्रुप के साथ शामिल नहीं। अल्लाह ताला रहम करे और इस मुल्क को भी रहम करे और जालिमों से इस मुल्क को जल्द छुटकारा दिलवाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाहि रहिमकुमुल्लाह इन्नल्लाहा यअमुरु बिल-अदलि वल-इहसानि व ईताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़ि य'iज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदऊहु यस्तजिब लकुम व लज़िक्रुल्लाहि अकबर।